Перед подъемом на готовимся. Вот, пейзажи смотрим, идем, идем. Выбираем маршрут и начинаем подъем. Так, есть два маршрута для подъема. Мы выбрали более короткий, для того, что погода пасмурная. И ожидаются осадки в виде дождя. Поэтому подъем было принято решение осуществлять по более короткому маршруту. Соответственно, более быстрому. Так, выбираем короткий маршрут. Недавно прошел дождь, под ногами чалкает, хотя толстый слой и голод до грязи не застает. Рядом протекает речка Пруд, которая берет свое начало недалеко от вершины Гаверды. Продолжаем свой маршрут. Первая проблема, первая небольшая остановка. Проблема мелочная, развязался шнурок. Продолжаем тут дальше. Вот и первые препятствия, которые необходимо преодолеть. Так, вышли на полянку первый привал после незначительного подъема вот. основной маршрут еще впереди пока отдыхаем собираемся с мыслями набираемся сил и вот, впереди маячит среди облаков видна гора Приезжаем, Говерла скрыта облаками. Маршрут еще длинный. Мы находимся практически в его начале. Дышим горными запахами, любуемся пейзажами и получаем удовольствие от поднимания на наивысшую точку Украины. Смотрим на цветочки красивые горные, красивые. что-то говорит что нас где да хорошо я вас сниму обязательно поздно Настя на все хватит тебя видно да а ну попробуй то ежевик то ежевика, наверное. Здравствуйте. Да? Сорви да. все Максим, а ты не хочешь малинки сорвать? Чего? Ты что-то грустный такой вроде. Ты не испытываешь восхищения от подня поднятия вглубь. Второй привал, дорога вверх стала ближе. Сейчас сделаем зум. По склону видно людей, которые двигаются вверх вершины вершине. Рука дергается после подъема. Там люди идут вверх. Это еще кажется очень далеко. Практически нереально. Все, все покрыта тучами. Вот немного людей. Она здесь похожа на небольшой ручеек, который уже впечатляет. А вот внучка, которая первый раз в жизни пошла в горы, и этим бесконечно счастлива и рада. Настя, ты рада, что ты в горы пошла? Да. Очень. Молодец. Хорошо. Будет что вспомнить за летние каникулы, да? Да. Классно. вдали гора. Близнец. Горные цветы. Настена, хорошо пахнет цветы. Очень. Да? Вот она говерла. Сына завершает восхождение, внимательно выбирая, куда поставить каждый Давай, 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 иди, иди. Привал будет потом. Награда тебе будет вершина Гаверла. покорителей горных вершин. Да, еще немного. Весна горы достигает максимума. Пути становится все тяжелее. Штука під корення говеру. Доводиться йти не те, що на двох ногах, а лізти на всіх чотирьох. Тобто, допомагаючи їй руками. Сказати, конечно, звісно. наша команда, которая не побоялась бросить вызов обыденности и предпочла поход в горы другим видом летнего отдыха, о чем мы ни разу не пожалели, а наоборот получили массу удовольствия и огромный заряд бодрости, который я надеюсь нам поможет в будущем справиться с теми сложными задачами, которые ставили перед нами жизнь.